Всем доброе утро. Доброе утро. Доброе утро, Республики Чуваши. Я в Цивильске. Ну что, я встал. Я встал. Заправился. Рожа опухшая, как у Винни-Пуха. Ужас. Не смотрите на меня так криво. Короче, берем рыльные-мыльные и идем на заправочку. Называется Татнефть. В умывальник. Тут у меня, товарищи зрители, один подписчик или зритель, не будем его называть подписчиком, а то, не знаю, обидится, не обидится, но суть не в этом. Один, скажем так, зритель активный спрашивал, как же ты будешь умываться, если придет зима? Придет зима, как я буду умываться? Да, я своего бачка умывальника буду слил, чтобы там ничего не замерзло. Будем либо умываться с брызгалки, но это маловероятно. Скорее всего, я куплю краник и к этому бачку, к своему, к этому приделаю краник. Открыть-закрыть. Канистру наклонил, открыл, умылся. Но пока как у меня краника нет на канистре, я пойду сейчас схожу на заправочку на Татнефть, в туалет. Там есть умывальник. Мы там умоемся, зуб почистим и поедем дальше в путь-дорогу. Либо сперва сходим потом в столовую, туда в кафешку, поедим. Так что, братцы, пойдемте умываться. Все просто, легко делается. Всем здрасте. Ну что, умываться будем. Сходим в кабинет индивидуальный и будем умываться. Все, всем доброе утро. Ну вот и все. Полный порядок. Умылся я. Зуб почистил. Все. Выдвигаемся в машину. Вот так вот мы и умываемся. Тот же самый туалет, тот же самый умывальник, как только в дороге. Но я не знаю, кому-то не понравится, мне по кайфу такая жизнь. Пока молодой, можно зарабатывать бабки. Поэтому у нас ворота сзади защищены. Сзади у нас на линейце хорошие шины стоят с обоих сторон. И новые колеса на ведущей оси. Тут прям шашки так шашки. И давление шин хороший. Машина прям вчера уже испытал я. До Чуваши доехал, до Цивильска. Машина прям катится, сама прям просит. Просто прям накат удал, она прям идет хорошо вообще. И руль ровно стал. Даже направление шин есть. Так что, братцы, все супер, все отлично. Ну все, что, выдвигаемся. Сейчас, наверное, сходим. Да, дизель у нас полный бак. Идем, наверное, сейчас сходим в столовую, в кафешку, поедим. Утренний завтрак, так сказать. И поедем дальше. Сейчас ближе к столовой подъедем. Ближе к столовой подъедем. Сходим с легким завтраком, перекусим. Блин, знаю. Забыл карту ставить. Все, ладно, окей. Движение без карты. Братцы, да. В ночь я вытаскивал карту. В последнее время стараюсь вытаскивать карту, чтобы тахограф отдыхал. А то бывает, ругается он, почему не вытаскиваете карту. Ну, типа, не без отдыха ездите. Так, все, если мы паркуемся. Фига, тут номера какие-то иранские. Иран, да. Фига себе. Фига, там коллега умывается. Какие номера интересные. Иран. Фига себе, они сюда забрели. О. Прикольно, да? Коллега. Да уж. Умывальник под машиной. Номер какие интересные. Ай-яй, да? Круто. Что-то везут. Сдалека везут. И очень любопытный умывальник у нее снизу. Да уж.
Забудь, я, говорит, русский не знаю. Ключи оставил. Да уж. Русский, говорит, не знаю. Как они ездят по России, не знаю. Катаются за гранку, блин, а русский нифига не знает. Очень интересно. Иран, да. Фига себе, да? В Иран съездить. Круто. Супчик. Сейчас, наверное, кашу возьмем. С утра кашу поедим. И яичницу, наверное. Прикольно, да? Старая скамеечка. Вот, братцы. Схожу к нему, говорю, у тебя, говорю, ключ в баке. Ну, то есть в баке. В этом. В ящике. Я, говорит, русский не понимаю. Не понимаю. Я говорю, беру ключ, показываю, говорю, вот я ключ, говорю, там, ящик, ключ. Он, вот, да, понял. А то бы сейчас ключик забыл, да пошел по делам своим заниматься. Вот, короче, блин, прикольно. Прикольно, когда со стороны посмотреть на ребят за границей. Кстати, у него колеса очень интересно, как на КамАЗе одеваются. Ставятся. Да, прикольно. А то умывальник неудобно находится под машиной. Все, братцы, поели, перекусили. Настроение подняли, а теперь можно работать. Так, берем, устанавливаем карту и продолжаем все действия по карте. Подтверждаем. Так что, братцы, всем хорошего настроения, приятного просмотра. Ну а мы сейчас выдвигаемся. Так сказать, от души выспались. Вчера где-то, наверное, в час ночи мы легли. И в 8:30 встали. Ну, пока время, наверное, полчаса ходил в столовую, поел, перекусил. Хоп, все. Можно выдвигаться. Поехали. Иранцам пока-пока. Салам. Тоже вот. У этого машинка покруче будет. Китайский. Такой вот. Ну что, братцы, все. Короче, решил сделать остановочку. Что-то у меня спина заболела. Позвонок. Вчера колес как дурак потягал, блядь. Зачем мне это надо было, непонятно. Но не суть. Позвоночник болит. Короче, решил сделать зарядку. Сейчас буду выходить на улицу и делать разминку для позвонка. Называется прогибание вниз. Или как это называется? Наклоны вниз. Вчера, называется, с дурости, блин, колеса в одиночку понакидывал. Беру покрышку эту тяжелую, раз все, и туда, в кузов. И вот 4 колеса закинул, блин. Вчера ничего, себя нормально чувствовал. А сейчас тут еду, позвонок болит. А мне, считай, позвоночник поврежден. Я был еще юношей, пиздюком, так сказать, глупым, не понимал всей ситуации. Залез на тополь и упал нахрен с него, с дерева. И тогда себе позвоночник я зашиб. Поэтому у меня позвоночник болит. Не зря же говорят, береги здоровье с молоду. А мы не понимали. Здоровый, молодой, что будет? А когда возраст приходит после 30, начинаешь прочувствовать все моменты, все тонкости, что болит,
что надо лечить. Так что, братцы, берегите себя, берегите свое здоровье. А иначе ближе к 60 будете ходить. Все будет болеть. Будете на лекарства работать, жить. Да, братцы. Такая жизнь. Ладно, погнали дальше. Лежишь такой, лежишь себе, смотришь из-под сиденья. Все куда-то все едут, куда-то все двигаются. Ты лежишь такой, кайфуешь, никого не трогаешь. Устал с дороги, так вот остановился, стоя тут на обочине. Спальник прилег, валяешься, смотришь на людей. Какая жизнь цикличная. Все куда что-то едут своей дорогой. И ты в этой цепочке, блин, всей кружишься. Сейчас вот поваляемся немножко и дальше поедем. Да. Как хорошо валяться. Ничего не делать. Ох, да. Все куда-то едут. Ладно. Повалялись, и ладно. Как хорошо, когда спальник есть. Встал на обочине, завалился, повалялся. Красота. Вообще, думаю, сейчас, наверное, кофе надо заварить. Кофе попить и дальше ехать. Кофе завариваем. Чай кипит и кофе завариваем. Братцы, заехал на дозаправку. Сейчас 150 еще брызнем, чтобы полный бак был. Шины прям идут, красота, давление отличное, никаких тут этих подушек нет, ну не проминается, протекторы идеальные, прям машина кайф, прям катится сама, прям с горочки пустила, она катится с какими-то протекторами-то, бляха-муха, жирными, прям вообще ништяк. И на ленивце у нас шины неплохие, вообще по кайфу. Катимся, работаем, братцы. Едем и заправляемся. Добрый день, друзья. 100 километров до Перми, а у нас зима резко началась. Еду за фурой, не успеваю щетками поработать. Забивает лобовое. Сейчас она вообще там спереди всю кабину забила снегом. Фигачит по полной программе. Да уж, зимушка, зима. Сколько мы пережили шторма и бури, вместе плыли. Может, чуть-чуть устали, но едва ли терять бы стали. Счастье, что есть на сердце, дарит радость, когда мы вместе. Знай же, что расставание не для нас и расстояние. Не грусти, не надо, я буду с тобой. Без тебя мне мало планеты одной. Все на месте, Ну что, в этом момент рейс у нас заканчивается. Всем спасибо за просмотр. Всем до новых встреч. Мы сейчас паркуемся. И все, завтра 6-7 утра проснемся, документы отдадим и будем ждать разгрузки. Всем пока.